потом камеру-то видно, потому что у меня там зарядка.
наконец. Пробки там не будет. Только нет связи. Я уже когда с утра звоню, так тоже они все сидят и ждут. Блокировка должна идти. И сейчас просто еще много кого нету, все поразъезжались. Мало людей работает. У меня сейчас работает. Ну, долго там на блокировке стоит уже. И они все заказы забирают. Ну, так же, как и вы. Вот с утра вечером позвонила и практически на целый день расписала. Но я вам первому звоню, им уже что остается. Но чаще всего до самого вечера. Еще же не только они у меня эти заказы будут, еще Недолго там. Ну, короче, пока что в ожидании. Попробую вечером перезвонить, там может что поменяется. Все, на связи. Угу. Вот. Так, все, я пошла в сауну. Вы идете? Потом. Куда потом? Ну, тогда потом. Идите. Парни. А уже? Так, все, я пошла в сауну. Уже открылась. Что там у нас полотенце? Паша, Владик, идем в сауну. Ну, если кому понравилось видео, ставь лайки, подписывайся на канал. Всем удачи, всем пока.